Чувашской Республике по инициативе прокурора суд запретил доступ к интернет-сайту, содержащему запрещенную законом информацию. Прокуратура Ебресинского района в рамках мониторинга информации, размещенной в телекоммуникационной сети интернет, выявлена интернет-страниц, на которой содержатся сведения о способах изготовления и применения взрывчатого вещества коктейля Молотова. Доступ к данной интернет-странице был свободным для просмотра неограниченным количеством пользователей телекоммуникационной сети интернет, в том числе несовершеннолетними, не требовал предварительной регистрации и пароля. Предоставленные возможности доступа к информации, содержащей сведения о способах совершения террористического акта, а также изготовления взрывчатых устройств и взрывчатых веществ с использованием информационно-телекоммуникационных услуг, в том числе в сети интернет, является распространением запрещенной информации. Действующая нормативно-правовая база устанавливает, что в Российской Федерации запрещается распространение информации, за которую предусмотрена уголовная или административная ответственность. Учитывая данные обстоятельства, прокурор района обратился в суд с заявлением о признании информации, размещенной на данной интернет-странице, запрещенной к распространению на территории Российской Федерации. Решением районного суда исковые требования прокурора удовлетворены в полном объеме. Судебное решение направлено в Управление Роспотребнадзора по Чувашской Республике для организации его исполнения. Решение суда не вступило в законную силу. Прокуратурой Мариинско-Посадского района проведена проверка соблюдения законодательства об охране и использовании недр МУП ЖКО Шоршало. В ходе проверки установлено, что нарушение требований федерального законодательства МУП ЖКУ Шоршало в населенном пункте села Шоршало Мариинско-Посадского района осуществляет добычу подземных вод без оформления лицензии на право пользования недрами. Кроме того, в нарушение закона Российской Федерации о недрах МУП ЖКО Шоршало не соблюдает законодательство, нормы и правила в области использования охраны труда и охраны недр, технических проектов, ведения геологической и иной документации в процессе всех видов пользования недрами. По факту выявленных нарушений директору предприятия внесено представление об устранении нарушений федерального законодательства, которое рассмотрено и удовлетворено. В отношении директора предприятия возбуждено дело об административном правонарушении по части 1 статьи 7.3 КоАП РФ «Пользование недрами без лицензии на пользование недрами, за исключением случаев, предусмотренных статьей 7.5 и частью 1 статьи 15.44 настоящего кодекса». По результатам рассмотрения дела об административном правонарушении должностное лицо привлечено к административной ответственности в виде штрафа в размере 30 тысяч рублей. Верховным судом Чувашской Республики фигуранты уголовного дела о мошенничестве в особо крупном размере оставлены под стражей. В судебной коллегии по уголовным делам Верховного суда Чувашской Республики рассмотрены апелляционные жалобы двух обвиняемых в совершении мошенничества в особо крупном размере, которому Ленинским районным судом города Чебоксары был продлен срок содержания под стражей. По версии следствия, указанные лица, действуя совместно с иными фигурантами уголовного дела, создали на территории нескольких субъектов Российской Федерации, в том числе на территории Чувашской Республики, медицинские организации, предоставлявшие под видом высокоэффективного лечения услуги, которые фактически таковыми свойствами не обладали. Ущерб от преступной деятельности составил более 10 миллионов рублей. Данным лицам Следственным управлением МВД по Чувашской Республике предъявлены обвинения в совершении преступления, предусмотренного частью 4 статьи 159 УК РФ «Мошенничество, совершенное в особо крупном размере». По результатам апелляционного рассмотрения Верховный суд Чувашской Республики согласился с позицией прокуратуры республики об отсутствии оснований для отмены или изменения ранее избранной им меры пресечения в виде заключения под стражу. Доводы обвиняемых и их защитников признаны несостоятельными. В настоящее время по делу продолжаются следственные действия. Индивидуальный предприниматель привлечен к административной ответственности за нарушение трудового законодательства. Алатырской межрайонной прокуратурой Чувашской Республики в ходе проверки исполнения требований трудового законодательства выявлен факт уклонения от оформления трудовых отношений с работником со стороны работодателя индивидуального предпринимателя. Проведенной проверкой установлено, что нарушение требований статьи 67 Трудового кодекса Российской Федерации. Продавец автозапчастей одного из магазинов города Алатырь работал без оформления трудовых отношений, при этом пенсионные, страховые взносы и другие предусмотренные законодательством обязательные платежи не уплачивались. По итогам проверки межрайонным прокурором в отношении индивидуального предпринимателя возбуждено дело об административном правонарушении, предусмотренном частью 4 статьи 5.27 КоАП РФ «Уклонение от оформления или ненадлежащее оформление трудового договора», по результатам рассмотрения которого постановлением Государственного инспектора труда в Чувашской
Республики индивидуальному предпринимателю назначено административное наказание в виде административного штрафа в размере 7 тысяч рублей. В настоящее время с работодателем заключен трудовой договор с данным работником. Прокуратурой Чувашской Республики совместно с газетой «Советская Чувашия» проведена прямая линия по вопросам деятельности образовательных организаций республики. Исполняющий обязанности прокурора Чувашской Республики Александр Евграфов совместно с газетой «Советская Чувашия» провели прямую линию по вопросам деятельности образовательных организаций республики. За 2 часа на телефон прямой линии поступило более 2 десятков звонков с вопросами, касающимися дошкольного и школьного образования, на которые Александр Евграфов и его начальник отдела по делам несовершеннолетних и молодежи прокуратуры республики Алина Савельева дали подробные ответы и разъяснения. Граждан интересовали вопросы о денежных сборах в учебных заведениях, о фиктивных прописках для попадания в престижную школу, об отсутствии в районах нормальной дороги и пешеходных переходов к школе, о льготном питании в школе и многие другие вопросы. Ряд поступивших вопросов в прокуратуре республики взяты на контроль с проведением по ним проверок. Подробная информация о проведенном мероприятии будет опубликована в ближайшем номере газеты «Советская Чувашия». Практика проведения прокуратуры республики прямых линий совместно со средствами массовой информации будет продолжена. Информация предоставлена пресс-службой прокуратуры Чувашской Республики. Текст читала Ирина Константинова.